У меня был конфликт с хирургами да, до, там, до полномасштабки. Вот они мне говорят, да что ты там своей тракции. Я говорю, ну вот, тракция, вот допустим у меня был пациент, у меня есть фотография, вот он пришел, 15 миллиметров, у, у него была грыжа. Через ровно год у него она стала 2 миллиметра. Вот он ходил, да, он ходил там три раза в неделю. Но я объясняю хирургам, он ходит своими ножками. Я его вижу. Мы улыбаемся, обсуждаем. По деньгам это вышло 50 тысяч гривен. Но образно, говорю, год. у вас что? 8 мм плюс, вы делаете операцию. Вставляете пластину, вырезаете, гарантии не дадите, что у вот тебя гарантию, что он станет своими ногами. Есть человеческий фактор. отступил нерв какой-то. Или она же может через время опять появиться, эта грыжа, И стоимость. Он лег на стол только 100 тысяч гривен. Они мне говорят, так а что мы прооперировали иди. А реабилитации нет. У нас не было. Хирурги выпнули его. Иди, учись ходить, там полз, сам принимай, там тебя поддержали чуть-чуть. До свидания. И мы потом этих пациентов берем, которые после этого, сколько ребят после госпиталя, у них пластины стоят, они приходят сюда, да, пожалуйста, мы не можем двигаться, мы это, и мы здесь их учим, мы убираем боли. И вот почему я говорю, вот мы, это такое, мы убираем проблемы после хирурга, назовем так,